Брат, этот противный скрип дворников выносит мозг тебе и твоим пассажирам. Не спеши выкидывать их и покупать новые. За бешеные деньги. Сейчас Автодок покажет фокус за 5 копеек. Смотри и запоминай. Дворники прыгают по стеклу и издают звук, от которого зубы сводят. Для начала тебе понадобится обычный простой карандаш. Самый простой. Хорошенько натри графитом само ребро резинки, которое касается стекла. Графит – это лучшая сухая смазка, которая не собирает пыль. Включаем, и тишина, как в Роллс-Ройсе. Теперь они скользят идеально. А если скрипят двери на кочках, пройдись силиконом по уплотнителям и забудь про сверчков навсегда. Знал про этот дедовский метод или до сих пор терпишь этот звук и портишь нервы? Пиши в комментариях. Нас уже почти 1900-го, добьем 2000-го до конца недели. Подпишись на Автодока, здесь только дельные советы.